Выходные дни со студентом-строителем. Отправляемся на ЖД вокзал и покупаем билет на электричку и отправляемся к родственникам. По пути смотрю полезные видео и слушаю музыку. Дорога занимает 1,5 часа. Далее, после прибытия электрички на нужную мне станцию, собираемся и выходим на платформу. Сегодня я буду помогать родным, а точнее шпаклевать швы гипсокартона. На следующий день мы укладываем линолеум. Сходил к домашнему хозяйству, навел суету с овцой и довольно поехал обратно в город. Вот так прошли мои выходные дни.